Нужно все брать на себя. Ты должен быть на связи с заказчиком, ты должен понимать, что твои мастера делают и что у тебя происходит на объекте. То есть ты делегировал это на прораба, ты не контролишь лично объект. То есть ты понятия не имеешь, что у тебя на объектах происходит. Он там этим занимается. Нет. У меня первое правило набирания людей. Я хочу, чтобы они жили своей работой. Может быть, это странно, но кто-то реально там любит класть плитку. Прям по кайфу, им нравится это, да. А кто-то любит малярные работы, декоративную штукатурку, декоратора. Всегда нужно понимать, что происходит в коллективе. Потому что я хочу, чтобы мои ребята ходили на работу, и им прям нравилось, как они проводят день. Когда такой вайб, то это круто.